Он старается покупать только украинское. Принципиально. Сергей Вудкин называет себя патриотом. Он член сразу нескольких национал-демократических партий и организаций Украины. Ну, сделано в Китае, мы проходим. О, тут уже небыто украинское. В обувной магазин Сергей пришел покупать подарок для жены. Выбрал сапожки харьковского производителя. Треба как раз поддерживать властного виробника и оставить деньги в этой стране. Одежды и обуви украинского производства на отечественном рынке лишь 15%. Таковы данные Ассоциации легкой промышленности. А украинский патриот Сергей Водке выходит из магазина с сапожками украинского производства. С детскими вещами еще хуже. На 20 малышей только одна пара украинской обуви. Лучшая ситуация на рынке продовольствия Украины. 80% продуктов здесь отечественные, так говорит статистика. Но Сергея Водке такие цифры удивляют. Уверяют, приходится хорошо побегать, чтобы найти украинское. Вырубник Исландия. Бангкок, Таиланд. Россия – Ставропольский край. Неужели в нас муку не выготовляют? Житница Европы называется.